Сегодня для оценки ущерба я пригласил зарубежного гостя. По-русски он не понимает, поэтому я его озвучу. Проедь. Тормозни. Давай еще проедь. Стой. Еду я, никого не трогаю, и тут бац, как будто глушитель отвалился. Это же АвтоВАЗ, от него всякое можно ожидать. Посмотрите, пожалуйста, что у меня там случилось. Да там все понятно. Ты запарил. Там просто камень в суппорте застрял. Смотри внимательней, тупенький блогер. А вы подписывайтесь. Вот, камешек выпал, походу. Все. Виновником всего видео является небольшой камешек. Если при движении у вас произойдет подобная ситуация на любой машине, не спешите впадать в панику. Возможно, у вас мой случай, и вы отделаетесь всего лишь грязными руками. Удачи на дорогах, счастливого пути! Для тех, кто любит смотреть на дорожных дурачков, а в Иркутске их просто тьма, предлагаю посмотреть мою небольшую нарезочку с поворотником. Не поворотик, да? Ну, поворотник не включил, ну или лампочка у него не работает.